Прошлым летом здесь можно было плавать, река была выше меня, а сегодня здесь можно ходить пешком. Это пляж «Локомотив» на берегу Волги. Река обмелела настолько, что разделилась на несколько островов. Сделать максимум, что мы можем для нашей реки в данной ситуации. Так рыбаки пытаются спасти обмелевшую Волгу, но ведрами делу не поможешь. Берега словно пустыни, нерест рыбы сорван. Хасан Хисамов собирался сегодня порыбачить, но от одного вида желание пропало. Даже здесь мальков нету. Вот обычно думаю, может быть, здесь икру может пометали, осталось нет. Рыбачить бесполезно. Такая же картина на Каме, Казанке и Свияге. Погибла здесь и кормовая база. Ракообразные моллюски. Большого улова щуки, к примеру, уже можно не ждать. Есть рыбы ранневесенние рестующие, которые нерестятся при достаточно низкой температуре. Классический пример – щука. Щука – стенобионт литоралис растительностью. И она, конечно же, больше всего страдает. Я думаю, что для нее время уже прошло. Почему вода стала стремительно уходить? Кто-то говорит о мягкой зиме. Земля не промерзла, и талые воды ушли в почву. А в ряде СМИ винят во всем синоптиков. Якобы они предупреждали о сильном наводнении из-за паводка, и воду в водохранилище начали резко сбрасывать. Гидромедцентр сегодня опроверг эти данные. Все сделали верно, корректно, учли все факторы метеорологические, гидрометеорологические в период зимний, осенний, весенний, то есть и спрогнозировали некий близкий к среднему многолетнему уровню половодья. А уж как решает комиссия, что она решает, сбрасывать, не сбрасывать, это на их усмотрение. Кроме того, уровень воды в Куйбышевском водохранилище, отмечают здесь, сегодня не критический, чуть больше 50 метров, что на 2,5 метра ниже нормы, но далек от минимальной отметки в 49, как это было в засушливое лето 2010-го. На сегодняшний день это приток у нас сейчас на 2000 больше, водохранилище начало наполняться. Если вот таким темпом будет, где-то в конце июня, наверное, водохранилище достигнет отметки 51,5-52. Но, как уточняют синоптики, конкретных дат, когда вода поднимется, называть рано. Все зависит от графика спуска воды в водохранилищ Волжско-Камского каскада, утвержденной межведомственной комиссией до 10 июня. Анна Городова, Вадим Ларионов, ТНВ, Казань.